Привет, друзья! Сегодня 5 декабря. У нас идет снег с дождем. Вернее, снег уже насыпал, сейчас просто дождь уже идет. Такая слякоть. А вообще, на самом деле, в этом году произошло чудо. Именно ровно 1 декабря выпал первый снег. Но пролежал он 2 дня и потом растаял. А это уже второй снег. Я решила выбраться в избушку, отдохнуть здесь, приготовить вкусняшку, полюбоваться видами, всей этой слякотью насладиться. Успели заготовить Жекой дрова. То есть у меня все тут под кроватью, под лежанкой, под столом, там под навесиком. Здесь у печи все засыпано дровами. И это важно. К зиме готово. Дрова, правда, немножко влажные. Заготавливали их мы после дождей. Думаю, в избушке они постепенно просохнут и станут такими, какими мне нужно. Пора. Сейчас мы сделаем очаг помощнее, пошустрее. Вот это дрова пищат. Дрова пищат из-за обилия влаги. Так, сразу побольше дров укладываю, чтобы быстрее скопились угли в достаточном количестве для приготовления блюда. Да, дрова все-таки мокрые, но ничего. Опа. О, пускай сохнут. Вот это писк. И сразу подвешу чайничек, потому что потом там будут угли. А пока есть огонь, закипячу водички на чаек. Хотела было терна пособирать, но как-то времени не хватило. Опа. Этот низко висит, правильно. Вот так вот красавец пошел на огонь. Так, что я сегодня буду готовить? Взяла вот это уже это фарш мясной, это из капусты, то есть капуста в измельчителе, измельченная. Яйца, мука. Будет а-ля мясной мясо-капустный пирог. Дома я уже такую версию пирога делала, только там я слои укладывала отдельно. То есть слой мяса, слой капусты, слой как бы теста. Вот. А сегодня я решила перемешать все вместе, мясо с капустой, и залить все это жидким тестом. Дома пирог я готовила в микроволновке. Здесь же я буду готовить в сковороде на углях. Надеюсь, все получится, как представляется. И пока там буйно нагорают угли, я начну готовить составляющие нашего блюда. Так, 2 яйца. Немножко соли. Добавляем сюда муку. Все ж видно? Вроде да. Муку. Нам густое тесто не нужно. Нам вообще жидкое очень надо. Поэтому
Муку добавляем постепенно. Ну, следующий момент — это перемешиваем наш фарш мясной с капустным. Дома не стала перемешивать, чтобы сохранить наглядность составляющих. Так, фарш мясной с луком, уже все посолено. И просто тщательно перемешиваем. В общем-то, все готово получается. Ждем нагорания углей, и блюдо пойдет в очаг. Ну а пока можно просто посидеть и погреться. Ух, как хорошо. А на улице дождик. По-моему, он усиливается. Ветер. Снег лежит. Ну, скорее всего, снег долго не пролежит. Завтра его, наверное, уже не будет. У нас такой снег недолговечный. Как же хорошо-то у огня. Как же прекрасно. На сковородку капает с крыши. Надо же. То ли просто потаяло там что-то, то ли протекает где-то. Да, первый раз. Ну, избушке уже где-то 2,5 года. Я вообще не ожидала, что она так долго будет стоять. Печь я в этом году не ремонтировала, не мазала, как-то не до нее было. Была увлечена сплавами. Конечно, печь требует ежегодного ремонта. Так, начинаем укладывать сковороду, которая уже забрызгана с крыши. Итак, сковорода уже смазана маслом. Масла тут много не нужно. И высыпаем. Все же видно? Вроде да. Так, высыпаем половинку нашего фарша. Мясо капустного. Ну, чуть больше половинки получилось. Вот так разравниваем. И заливаем половинкой нашего теста. И тоже разравниваем. Что-то я чувствую, получится не так красиво, как дома. Дома такое удачное блюдо было. Я прям вдохновилась. Так, ну ладно, как получится. Переживать из-за этого я не буду. Итак, вторую половинку фарша тоже разравниваем. Вот так вот, красота. И выливаем остатки теста. Да, тесто можно было сделать побольше. Я чуть-чуть не рассчитала. Нифига это не пирог, конечно, а какая-то непонятная кися-меся. Разравниваем угли. И отправляем сюда сковороду. Опа, опа. Так. И прям вот ее так засыпаем по краям к бортикам, чтобы у нас там все-таки все приготовилось. Вернее, полчаса должно запекаться. А пока а-ля пирог готовится, погуляем вокруг избушки. Посмотрим на эту снежную, ну, еще не красоту, но около того. Да, рано или поздно, конечно же, будет течь из крыши. Да. Вообще изба очень сильно просела. То я стояла как бы внутри гордо выпрямившись. Сейчас так не получается. За время просела. Так, капюшончик. И пошли. Все тут мокнет. Ванночка.
Второе окошечко. Да, прикольно. Сзади избушка выглядит. Ну да, сейчас, да, дым из трубы. Сейчас, конечно, больше дождь, чем снег. Все тает, тает. Хотелось успеть по такой красоте снежной прийти, но не получилось. Все быстро у нас тает. Вот он есть снег, а вот его и нет снега. Тут я практически перестала ходить с этой стороны от избушки. И смотрите, что тут происходит. Все порослью, все зарастает. Ну и хорошо, пускай зарастает. С крыши упала. Ой, штука. Ну и сходим к заводе. Кстати, знаете, что хочу сказать? Рыбок-то я больше и не вижу. И еще один момент. Раньше, когда этот ручей был такой более широкий, мощный, были весной паводки. И тут было сильнейшее течение, которое вымывало из заводи, соответственно, вот листья, мусор, который тут падал в течение сезона, там, в течение лета. Вот. Сейчас ничего подобного нет. И я уже дважды чистила эту заводь. И вот опять тут столько веток, столько листьев. Глубина никакая, совсем там, не знаю, сантиметров 20-30 глубины. То есть, конечно, ни о каких андатрах тут речи быть не может. Им просто тут негде жить. И рыбки куда-то подевались. То ли цапля помогла, которая здесь была летом, то ли еще по какой-то причине. Но они куда-то подевались. Вот. Так что, получается, если я хочу здесь как-то поддерживать какое-то буйство жизни, заводь нужно чистить ежегодно. Прям стараться. Вообще очень, конечно, мечтаю о снеге таком глубоком, белоснежном, пушистом. Так, ладно. Походили и обратно в хату. Тут у меня светильничек. Без светильничка. Так, включить его. Опа. Со светильником веселее. Такой вид. Так, ну все. Минут 40 запекалось мое чудо-блюдо. Почему-то у меня все время какие-то чудо-блюда. Опа. Сейчас будем смотреть. Угу. Потом покажу ближе. Так, ну а здесь надо костер снова сделать. Потому как на улице все-таки холодно. Без огня, ну, не очень радостно. А поэтому нужен огонь. Ну и водичку еще раз подогреть. Так, так. Конечно, сейчас скажут, нельзя резать ножом по сковороде, нельзя резать горячее. Ну, в ресторанах же как-то режем по посуде ножами. Горячее. Ничего. Режется хорошо. Судя по всему, блюдо не так плохо, как я думала. Угу. Очень даже. Очень даже. Так. А пирог-то и неплох. Смотрите, какая красота в итоге получилась. Не подгорела.
4-слойный пирожок. Красота. Пускай греется еще раз чайничек. Так. А я буду снимать пробу. Вот так всегда. Когда готовлю... Ой, сыпется там все. Мне кажется, у меня фиаско и катастрофа. Все неправильно и нехорошо. А когда приготовлю, получается шикарное вкусное блюдо. Угу. И вот, в очередной раз я приготовила вкусное блюдо. Знаете, на что похож такой пирог? Вкусом. Вообще напоминает хинкали. Реально хинкали напоминает. Угу. Всем приятного аппетита, друзья. Горячие водички. Кстати, там перестало капать. По-видимому, какой-то конденсат был. После того, как растопила очаг, что больше не капает. Кирпичи сухие. А я уж думала, все. Прохудилась моя изба. Не прохудилась. Я погуляла вокруг, а потом долго сидела на лавочке. С мыслью поохотиться. Думаю, мало ли какая-то живность подойдет, пока я сижу неподвижно. Вот. И сидела и смотрела вот в ту сторону, в сторону ручья. А потом такая раз. Слышу какой-то звук странный. Медленно оборачиваюсь. А справа, с этой стороны, буквально в 3 метрах пасется 5 фазанов. 5 фазанов. У меня камера в руках. Я поворачиваюсь, пытаюсь их снять. Но успела снять одного фазана убегающего, и все. Остальные тут же вот буквально в кустах спрятались. Вот же так. Смотрела в одну сторону, с другой фазаны пришли. И тоже на днях была в избушке. Сидела на лавочке. Ну, я, в принципе, довольно часто сюда прихожу. Ну, просто так посидеть. Думаю, мало ли, какую живность сниму на видео. Вот. И тоже сидела на днях. И ровно за моей вот этой плетенкой тоже фазан гулял. А у меня камера вообще была в кармане. Пока доставала, конечно, фазан убежал. Ну вот, такой получился очередной выход в избушку. На этом все, друзья. С вами была Татьяна Гордеева. До новых встреч. Пишите комментарии все, кому по душе эта локация, эта избушка и события в ней рядом. Пока-пока.